Всем привет, мои любимые дорогие подписчики. Сегодня мы снимем демочку в Stand 2. Извиняюсь. Пока. Так, у меня никого в друзьях нету. Ой, в сети. Погнали дуэль 3 на 3. Я надеюсь, выпадет карта Лаб. Я первый раз хочу, чтобы мне выпала карта Лаб. Кстати, мне выпад... Я играл в дуэль, и мне дали функцию стикер-пак. Я открыл его, и мне выпала рарка. Ну, в принципе, как основной дроп. Сейчас накопим чуть-чуть на боксик и откроем. Так, все, парни, продолжаем. Сейчас вот так. Сидеть. Лапу. Лапу. Нельзя. Лапу. Чисто чел их там скамит. Лапу. Чего? Это как? Стоп, чего? 2 хп. Это софты, парни. Это софты, нет? Парни, это софты, походу. Жестокие софты. Чисто чел такой сидит, нормально ему. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. В сердце тащил просто. Бам, бам. Короче, один из них тиммейтов ливнул, парня. Хочу запрыгнуть. Дай, блин. Тиммейт красавчик, спасибо. А вот когда будет гавкать и неправильно команду делать, мог бы, я его убил. Капец, я его забрал прям хедшотиком. И в голову хедшотиком и вантапчиком почти. Блин, был бы вантапчик, топчик было бы. Да блин. Не, все, мои тиммейты сдохли. Он один остался против троих. Он один против троих тащить остался. Не, парни, он не возьмет. Нет, вы просто видите его игру? Я бы уже давно его завалил. Боже, тиммейт рак. Что, можно обратно за теров? Не. Обратно уже нельзя. Сейчас, короче, вот так вот делаем. Оп. Киберспортивный огонек. Киберспортивный. Опа, тихо. Нет никого. Опа. Капец, у меня нычка. видишь, как он быстро научился? Главное желание, хотеть его научить. И где он? Наконец-то. А то заныкался там что-то. Мы же не обидим, мы всего лишь убьем. Ой-ой, вот тут мы можем проиграть. Их двое. Блин, жесткий модик. Киберспортивный зато. Фига мне вон так хотят дать. Чел, просто дайте поже голды с ником. Чисто стреляем вверх. Блин, за них еще какой-то чел, наверное, жестко. Винтовки, это надо сныкаться. Вот так. По мне еще стреляют. И меня снайпнули в полете. Он на меня. Чекайте, сейчас килл дам. Бам. Ну почти. Бам. Иди в жопу. Вантапик. Блин, как? А как он это сделал? Я думал, что вот этот ютубер это... Ой, вот этот вот чел BlackSQ это ютубер. Походу, да, только без ножа. Это спроси. Он что-то в чат, наверное, написал. Чекайте, что у меня есть. Все, функцион. Ой-ой. Ты что запушил? Оборзел, что ли? Оборзела? Боже, я не сова. Меня это радует. Меня радует то, что я не сова. Чего? Да как он это
ты сделал? Да боже, тиммейт Раги, просто. Как это возможно? Как он нас убил? Мне кажется, он софт, а мне кажется, он софтик. Мне кажется, он жестокий софтик. Хопа. Все, Дик, все. Иди нахуй. Я где-то и похвалю, а где-то и наругаю. Да-да. Иди в жопу. Просто он пропал. А как он пропал, стопочка? Стоп, а как он пропал? Видели? Ножи, я просто не люблю ножи. Короче, сейчас стараемся их поджечь. Опа. Боже. Лови. Вот так. Ух, нифига. Чего какие-то злые попались. Сейчас вот так. Бам. Блин, боже. Да как, боже? Как? Не, это невозможно. Троих с ножа забрать. Это нельзя. Не-не-не, это софт на нож. Это по-любому он. Меня еще стреляют. Ай, меня снайпнули в полете. О, 2 выстрела дал. С дигла. Я с дигла вообще играть не умею. Ай. По мне. По мне еще стреляют. Ай, меня снайпнули в полете. Я хочу смотреть, как он сгорает. Я 2 выстрела сделал, когда я с дигла не умею играть вообще. Ай, меня снайпнули в полете. Вот так. Пусто. Боже, Тима Раков. Ай-яй-яй, у меня залагало. Плюс мне еще хп снесли. Ай-яй-яй-яй, мне хп снесли. Хае-хае кидают. Просто под огнем прыгаю. Как? Вы видели, это за стенкой было? Софты удаляй, парень. По мне еще стреляют. Ай, меня снайпнули в полете. Ай-яй-яй-яй. Ай, меня снайпнули в полете. Прямо подошло. Ай, меня снайпнули в полете. По мне еще стреляют. Ай, меня снайпнули в полете. Обожаю эту нычку. Ай-яй-яй. Больно. Боже, я от молика сдох. Боже, как я люблю молик разрабов. А, мы затащили, красавы. Профи. А, я вообще не играл. Нифига, тут учила пинг 500 почти. Блин, два убийства с пистолета. Ой, одно убийство с пистона, и я бы понял. Батупас и дадут... Чё? Бить. Короче, ливаем или погнали еще раз? Я думаю, еще раз. Блин, надо было лап выбирать. Короче, парни, говорю, то, что в 8 сезоне будут раздавать подарки. Так что будут раздавать подарки выше 51 уровня. Дадут рандомную аркану. А ниже 51 уровня будут раздавать самые дешевые скины. Ну, то есть один самый дешевый. Вам, наверное, там достанется P90 джунгл. Вот я и поднимаю ранг, чтобы мне дали хотя бы аркану. Я о аркане очень давно мечтаю, особенно о ноже. Прикиньте, сейчас такой я в 8 сезон залетаю. В 8 сезоне все это будет. Я сейчас такой 8 сезон залетаю, и там просто жестко... и жестко мимикрайчик дают просто. Круто было бы. Или хотя бы бабочку Legacy. Боже, у меня Тима Раков. 7-1 проигрываю. Не, это софты. Это софты. Там даже прострела нет, парни. Это софты.
Там вообще прострела нет, это софтики. Софтики жестокие. Всем пока.